Подошел к завершению наш чемпионат Украины по военно-спортивному хортингу. Очень, ребята показали очень хорошие результаты. Приятно, что есть у нас в Украине такие ребята в возрасте от 14 до 18 лет, которые ну, действительно могут показать высокий уровень подготовки будущего бойца. Приятно, что были ребята даже 8-10-летние. Клуб Ратоборец представил в количестве 10 человек. Они шли по законкурсам, но тем не менее показали тоже для своего возраста очень такие высокие результаты. Хотелось отметить непосредственно военно-патриотические клубы Полтавской области, клуб «Гвардия» довольно-таки ребята, во-первых, все в форме, приятно на них было смотреть. ну, так как первый чемпионат, то, конечно, были недостатки немного по форме, по наличию символики, но, тем не менее, уже, уже мы вручили по окончанию чемпионата Украины шевроны нашей федерации, выглядят вот так. Потом вручили памятные подарки Большое спасибо организатору э, Ломака Евгению Владимировичу. Он подготовил неимоверно классное соревнование. Э, ребята выступили с достоинством. Вот. Особенно было приятно наблюдать, когда ребята преодолев марш-бросок 5 километров, э, отстрелялись, отстрелялись довольно-таки на высокие показатели, несмотря на то, что это просто военно-патриотические клубы, не всегда в армии такие показатели увидишь. Спасибо большое Бориспольскому району, что приняли нас, помогли в организации. Надеемся, что в следующий раз будет нас больше, не 9 представителей, а 15, 20, 30. Полигон всегда открыт для нас, мы с ними сотрудничаем, готовы помогать, развивать военно-спортивный хортинг в Украине. Вот. Поэтому с радостью будем видеть новые лица. Более подробную информацию по представительствам можете увидеть на нашем сайте вот По областям хочется, чтобы быстрее, не быстрее, а больше развивалось. Потому что нужное дело, нужное дело для наших ребят, нужное дело для нашей страны. Не зря наш девиз – сильно молод, сильно краина.